Насколько же это энергозатратно и сложно самостоятельно проделать данное. Прошло 5 минут, и я не продвинулся никуда, от слова совсем. Принял решение откручивать сверху, вот, дабы подлезть вот к гаечке. То есть, по идее, первое, второе, третье. Но у меня первое, вот этот болт с гайкой, он прокручивается. Я никак не могу его обойти с этой стороны. Места там не шибко много. В общем, 7 минут или сколько, 5 минут я топчусь на месте. Еще 10 минут. И первый болт с гайкой выкручен. Выкручен вот из этого места. Вот с этой стороны он одинешенек стоял. Вот видите, да, его место. Вот. Что мне это дает? Вот, дает то, что теперь я могу просунуть вот это вот к своей вот этой гаечке. Он не позволял вот это расстояние, не вмещалось. Теперь я могу выкрутить вот эту гайку. Она даст ходу вот этой гайки. Ну и потом уже поэтапно, последовательно, к чему легче будет добраться, то и буду выкручивать. Короче, прежде чем срезать их, можете попробовать с этого болта. Но у вас должно быть всего по два. Два ключа на 19, два ключа на 22, ну либо набор ключей и головок. Но не везде головки подходят. Можно подлезть головками. Все-таки два набора ключей желательно иметь. Идем дальше. Так, для тех, кому интересно посмотреть, как вытягивается резьба на болтах. Вот видите, я потихоньку его вращаю. И вот там, где белая, сейчас я попробую приблизить. Смотрите, насколько она широкая, да? И тут как бы даже талия вот образовалась. Это вот от перетяжки сильно затянули. Соответственно, процесс выкручивания, демонтажа на этом, из-за этого, по этой самой причине замедляется. Настроение у меня оптимистичное, духом не падаю. Продолжаю. Смотрим. В общем, прошел час. Последним болтом был болт сверху. Как мы видим, процесс не из быстрых. Нужно располагать временем, чтобы этим делом заниматься. Você dá um que mania e faz. A pensar com tam-tam. Quando o papa lhe bate, ela nem baixar. O tubar, bom, bom. Quando é camote no jachá. Pussy capeteada.
Так, что происходит? Из-за того, что если бампер обрезать вот по эти грани под фарами, которые, то потеряется вот эта вот нижняя губа, защищающая низ радиатора двигателя. Усиленный бампер, он коротковат вот по самую вот эту нижнюю часть решетки, и все. И соответственно вот эта часть, низ радиатора алюминиевая, она прям торчит. Мне это категорически не понравилось. Я решил сделать прорези вот для крепления и оставить эту нижнюю губу. Если вы планируете оставить какую-то часть вашего бампера по причине того, что сомневаетесь, что у вас получится ровно обрезать, то я вам хочу сказать, вот эти все картинки в интернете, где практически аккуратно, ровно подогнан бампер усиленный, это фото сразу после установки. Это не фото после эксплуатации. Вот мой пробный заезд показал сегодня, что как бы ровно я не центровал края бампера слева и справа, краска содралась. Прикинь. Охереть. Тебе бампер надо... А че он так ёсится, да? но Я не понял, Ром. Не-не-не, ты чё такой кусок металла? Ты ну, не я знаешь? не знаю почему. Но его так на свесах корёбит. Вообще уперло. Так она и там упирается, и тут упирается, Ром. Плюс, знаете, что еще происходит? У меня установлен интеркулер, вентилятор с интеркулером для кондиционера. И когда вот эта вещь притягивается, то притягиваются и вот эти вот подходящие шланги. И это не очень хорошо. Они прям плотно-плотно прижимаются. А это же все равно все движется. Как бы хорошо и сильно я не притянул. Кстати, притягивать надо с определенным ньютон на метр. В паспорте все это написано. Другое дело, что динамометрическим ключом сюда не подлезть. Если я и прикрепил с помощью динамометрического ключа
крепления бампера, то сам бампер на болты я прикрепить не подлазит, не могу. Для тех, кто хочет лебедку на Соболя, и у вас установлен интеркулер с вентилятором. Лебедку я взял 13500. Я не буду говорить, что за фирма, как называется. Там название бла-бла-бла-бла-бла 13500. Крепится она вот сюда. Понятно, что вам придется у лебедки менять расположение редуктора, отвечающего за то, чтобы дать свободный ход тросу. Вам придется это поменять. И если вы этого не сделаете, то рычажок на редукторе, он будет упираться в радиатор. В моем случае, хоть меняй, хоть не меняй, но и в вашем случае, ребят, у кого есть установлен интеркулер, это бессмысленно, потому что интеркулер с вентилятором это 9,5 сантиметров. Ровно столько и не хватает, чтобы установить вот эту лебедку. Сюда сейчас, в данный момент, может подойти только лебедка от квадроцикла. 13500 это не супер-пупер, не крутая, не гиперкрутая лебедка. Это лебедка с хорошим силовым запасом, вот, чтобы тянуть груженного. Брать лебедку для красоты, и в случае, если вы забуксовали, выгружать все из машины, а потом снова загружать, но это несерьезно. Поэтому, ребята, учтите этот момент. Вот, либо отказывайтесь от интеркулера с кондиционером и ставьте лебедку хорошую. Либо, как в моем случае, устанавливаете просто силовой бампер, и потом будем думать, как обыграть ситуацию с лебедкой. Лайфхак. Кто не знал, что можно пластмассу аккуратно резать, я бы даже сказал отстригать ножницами по металлу. И не надо никакого другого электроинструмента. Идеально режет. Почему я не отрезаю вот эти вот вещи? У меня две причины. Первая, да, действительно, эстетичнее, конечно, когда вот этот спуск, да, будет заходить за усиленный бампер. И, ну, как-то красивее будет смотреться, и не обязательно алюминиевым листом потом вот эту разницу, да, закрывать, как бы. Тут как заподлицо. Заподлицо. Очень хорошо, очень хорошо. Плюс, второй момент, самый главный. Всегда можно притянуть, вот этого дребезжания не будет, да, вот этого свободного хода не будет. Ну, понятно, что усиленный бампер за какие-то вот свободные части оставшегося старого бампера пластмассового, он его будет притягивать. Но это же не то пальто. А когда здесь у нас притянуто, да, на 3 болта, здесь на 2 болта, плюс еще под фарой 2 самореза, шурупа. Пытаюсь вот сейчас как-то вырезать, освободить вот этого от взаимосвязи этих двух бамперов, да, друг от дружки, чтобы они не касались. Ну и в то же время и сроднить их, породнить.
А на кочках это еще громче и еще от этого страшнее. Складывается, блин, такое представление, что кажущееся, что сейчас бампер оторвется. Что-то ты сделал не так. А еще к этому звуку, стуку, идет звук из-под покрылка от соприкосновения боковой части усиленного бампера, когда он на него налазит и сдирает вот это вот, или скребет об эмаль. В общем, как бы мне не хотелось сохранить эстетику снаружи у нашего бампера, надо что-то думать, обрезать, как-то обыгрывать, либо полностью срезать все это. Но это не дело. Вот это вот не дело, и этого не должно быть. Бампер усиленный, ну никак не должен обозначать свое присутствие на автомобиле. Должен просто быть и быть.